На повестке дня три главных вопроса. В первую очередь речь идет о безопасности студентов топливно-энергетического колледжа, маршрут которых из дома в вуз и обратно оправданно вызывает опасения многих. В колледже обучается около 1500 студентов. Ежедневно у ворот заведения настоящий коллапс. Ребята стоят на проезжей части и пытаются остановить попутку, чем создают опасную ситуацию как для себя, так и для водителей. Мы будем разъяснять детям в первую очередь правила перехода в положенных местах, да? Соответственно, когда будут обозначены пешеходные переходы, будут точно так же выставлены дополнительные экипажи, будут проведены дополнительные рейдовые мероприятия, направленные на выявление недобросовестных автовладельцев, а также лиц, нарушающих ПДД. Еще один актуальный вопрос, поднимаемый участниками встречи – транспорт, который по сути должен привозить и увозить студентов. На балансе колледжа 5 автобусов, но и их на всех не хватает. Впрочем, решение вопроса оказалось не самым сложным. Родители сами предложили нанять дополнительный транспорт для перевозки студентов, а поиск перевозчиков администрации Малгобековского района взяла на себя. В результате мы с руководителями автотранспортных предприятий договорились о том, что они дополнительно выделят нам автобусы по льготной цене, потому что здесь это на целый день используется автобус, он привозит сюда детей и увозит, и по льготной цене по 1800 в месяц, это немного в день, 1800 рублей для детей. И вот буквально с понедельника все это мы осуществляем, и рейс у нас пойдет. Затронули на совещании и тему ингушского этикета и уважения к старшим. Некоторые молодые люди, по словам преподавателей, приезжают на учебу на своих машинах и начинают хулиганить прямо на территории учебного заведения. Когда заканчиваются занятия, как правило, абсолютно посторонние люди на затонированных машинах начинают всякие непотребства, хулиганство. Я подхожу, начинаю спрашивать, задавать вопрос, зачем ты сюда приехал? Он в наглую отвечает, мое дело приехал, мое дело хочу уеду. Ну, это влияет на безопасность дорожного движения, это влияет на какие-то конфликтную ситуацию создается. Дети же это самое дорогое, что у нас есть. И издеваться над ними, и вести себя вольготно с ними мы не позволим в любом случае. Создание безопасных условий на дороге – это общая задача и инспекторов, и местных властей, и самих студентов, отметили на встрече. Ответственные службы делают все возможное для этого, но в первую очередь родители сами должны объяснять своим детям элементарные правила движения на дорогах. Михаил Тангиев, Руслан Албагачиев, Адам Дулаков, Новости 24.